No, mi zdjeli očim harošu nedelju trenirovki. Bilo je oči mnoge sile, beganja No, tak nužno biti na zboru. se Tak, mi gotovimo se, no, što za Olimpijakos. I sada je zadača da mi rabotajemo na psihologične, na fizičke, na, na taktičke zadaće što, što nam Hackijević za skaže, mi rabotajemo. To je bila igra za dva dnja nazad z Bohumom. I, no, ja očim zadovoljen za to igru, po tom što hroši igrali perši i vtoroj tajm. Bohum je hroša komanda, no, mi igrali očim hroše i Была очень хорошая атака, но и оборона, мы э, хорошо тактически стояли и потом сделали очень быстрый, быстрый приход из обороны в атаку, но ну, результат есть, но нужно работать дальше и будем увидеть. Ты в этом матче во втором тайме был с капитанской повязкой, что для тебя это значит? Спасибо, спасибо главному тренеру, что он мне не поверил в эту задачу. Это очень важная задача. И я не знаю, как сказать, что я очень задоволен. И... Ну и старается быть капитаном. А сегодня в тренажерном зале, расскажи, что там было самым сложным. Как давались штанги? Ну, я сказал, что очень много работаем, что, что на силе, залы, что на поле очень много бежать надо, и, ну это нормально за сбор. На сколько процентов вот уже можно говорить о готовности? <laughs> на 30, я не знаю, это, я сказал, это очень тяжело, сейчас есть, но много тренировки, много сила, no jest još mnoga skoka tri nedelje do igre za Olimpijakosom i mi budemo gotovi. Uh -huh. Svaka konkurencija jest haroša po tom što ti je nužno radbotat luče i to samo važno jest. A uh -huh. konkurencija jest mnoga na polju za svaku poziciju i eto super za nas. Uh -huh. No ja sigda gotov za igru, no eto... тренерова задача, чтобы он сказал, кто будет играть, сколько будет играть. И это задача у меня. Мы желаем тебе удачи, да. Спасибо. Спасибо. Спасибо.